В магазине, ребята, не все еще вставлено. Пока что есть несколько вариантов. У нас скоро будет не только кондиционеры, а будет бойлера, ну, бойлер и вытяжки. Все остальное тоже будут полностью. По кондиционеру есть у нас Тосот, Олма, ТКС, Samsung, все варианты Samsung и Тосода, Олма, ТКС, все варианты, там семерка, девятка, 12, 18, 24 у нас есть в наличии. И Чиго, Фишер и Samsung, всех есть, от семерки до 24 модели все есть. Инвертора и on-off обычные тоже все есть. Мы работаем с 9 до 5, но можете спокойно по консультации звонить. С 8 утра до 7 вечера можете спокойно звонить. Консультация у нас бесплатна. Что вас интересует, мы расскажем по кондиционеру. Выезд, конечно, как у всех, выезд платный, но если вы хотите, можете позвонить, внизу поставлю контакты наши, можете позвонить, что вас интересует по кондиционеру, можете спросить. Если хотите, можете заходить в наш магазин Шнейрсона 31А. Можете тут посмотреть, что вас интересует. Если там поломка у вас или что-то еще, можете просто позвонить, уточнить, можно ли его делать или невозможно. Если можно делать, мы вам скажем, потом уже приедем и все сделаем.